Ну два раза. А от некоторых больше, чем два раза. Как они могут отвечать за то, что там было? Да и давно пора в жизни понять, пока сам о себе не подумаешь, значит ты кому нужен. Да. А если ты ждешь, что кто-то упадет, то тогда не будет такого никогда. А что может упасть, скажите? Откуда я знаю? Каждому свое падает. Кроме на голову ничего не может падать. Не ходи там, где на голову. Да вот, вы на голову упали. никому не падал. Головные боли создали. Девочки, вы тоже. Это вы к чему? К тому. К чему? К чему? Вот скажите, что вы здесь стоите? Слушайте. Мы с вами ведем диалог. Какое? Я с вами вообще не разговариваю. Ну так если не ходит, так и зачем здесь стоите? Отойдите. Зачем стоите здесь? Отойдите отсюда тогда. Если вы не хотите со мной. А как ваша фамилия? Скажите, я забыл уже. Думаю, что это Ничего интересного нету. Это для, для моей безопасности. А тебя никто не, трогает. не, а мне вы не можете трогать. Зачем трогать то, чего нет? Понятно. что вы мне на завтра повестку выписываете, да? Я пишу от ведьмовы, потому что вы, я так понимаю, будете от всего отказываться. И потом повестку дадите, да? Если вы ее не возьмете, я ничего ничего давать. Нет, вы можете выписывать и мне дать ее. Если вы ее не подпишете, я не дадите. А чего? Если вы мне, даю, если мне пишите, можете писать и мне дать ее. Читайте законы. Я вам их объяснять. Не будете, да? Если вы сами не Я же у нее учитель в школе. Я понял вас. И папа с мамой, ругать... кино смотреть, я имею полное право не брать. У право есть, только обязанности нет. Да. Нет, у меня есть обязанность. У вас права нет. По вашим словам нет. Вы просто живете. Сотрясаете воздух. Просто субстанция. Я вам ничем в этом помочь не могу. Это ваше я понял. Вас. Так я долго, еще здесь буду сидеть? Да, будете пока что сидеть. Вы сами себе создаете. Сколько право? еще? Сколько? А вы больше, чем трех часов, не имеете права задерживать, да? Вас никто не задерживает. Вы просто находитесь. Да. Так вы мне задержите или... Вы пока здесь находитесь. Нахожусь, да. да. Так а зачем, если вы не задержите, зачем вы пишете? Я могу идти? Почему? Так вы мне не задерживаете. Вы у полиции спросите, почему вы не можете идти. Так вы не задержите мне, могу идти тогда. Вы кино снимаете в киностудии. Я Здесь понял. Здесь лишние сказки ваши никому не нужны. Да. Не надо снимать то, что я пишу. я пишу. Чего? Я имею полное право. Вы имеете право там сесть? Я имею полное Все. право вас. Будьте добры. Я полное право имею. Будьте добры. Сядьте, пожалуйста. Не, я не хочу, я хочу так. Ой, не хочу я. А что вы не хотите, чтобы я записывал? Только узнаем. Что? Вот знаем. узнаем. Что? А что он хлопает двери? Что он? Ну, да. Бык такой? Пишу, потом надо... Это что за беспредел такой? Это что за беспредел такой у вас? Двери хлопают, что это такое? Мне по ногам ударило. Что это такое? Ветер просто. А? Ветер? На камеру что-то витер это? Включи фонарик. Mm -hmm. Невозможно включить фонарик. <слушу> Да, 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 откройте, откройте. Я просто ее потому что... Вот так у нас работает полиция и ТЦК. Вот такие у нас работники ТЦК и полиция. Не провоцируйте. Нет, сам, конечно. Сам нет, вау, конечно. нет, конечно, нет, конечно, нет, конечно, они провоцируют. Потом, потом минутная вычеркни, а потом будешь рассказывать, что полиция тебя избила, вот, что по ЦК по издевалась. Что не но, не <связывая> знаешь, <кто связывает> по написал, а <связывает> что там вот по протоколу? Я сейчас написал, У меня два свидетеля надо. Что там еще вам писать? Отказ написан? Да, девочка твоя проиграла. Все, ну, пошли подписать, отказывайся. Собрано. Ты что, понимаешь? Сейчас побудет. <связывает> не вопрос. Ну, я написал, что надо могу идти я, да? Зачекайте сейчас. только вы полиция скажете что. Я не понял, задержан, если полиция, я не могу понять? Девушка, я задержан? Вы а, проводите Так все. я могу идти? Я Зачекайте. Мог... Так если я не затримаю, я могу идти, девушка? Зачекайте. Я я задержанный? Зараз мы снимем видеофиксацию. Все я, за, я запитаю вас. Я задержанный. А, я вы, могу идти? Сейчас выйдете. Подожди. Записывай панитова второго. Во-первых, по закону вы не имеете права. Я снимать. имею полное право. По закону Давайте вы не имеете закончим. права. По снимать закону вопрос. имею. Вы не, не, вы тут не боевые действия. Тут не боевые действия. Я могу не снимать танки. Вот этот. А тут не боевые, тут, тут помещение. Да, да. вы нет. Да, походу вы не да, Хватит диалога, давайте работу закончим да, и Ну да, да. вот правильно. Я еще раз спрашиваю, я задержанный?

Камера розкаже, чому вона відмовляється, а якщо нічого не скаже, то нічого не скаже. Це як відмови, що ви відмовляєтесь підписувати повіст, повістку і попередження. Причина відказу. По стані здоров'я. Я болею. Я так і записую. По да. стані здоров'я? Так. Да. Але ви не предоставили ніякого? Я предоставлю. ...провлески. Предоставлю я. У меня в Амосово, в институте Амосово оперировали. Вопросы есть ко мне? У меня нет. нет. Все. все. Вам человек на нет. Все. На все доброе. Что там?